пилотом очень смелый, видно тот. Потому что только смелый сам полезет в самолет. Потому что только смелых уважает высота. Потому что в самолете все зависит от винта. От винта! У пилота есть работа, он летает самолет. У пилота есть забота, если вдруг пилот уснет. Потому, когда, приятель, ты надумаешь летать, не забудь, что ты летатель, и не смей в кабине спать. Хорошо! Хорошо! Еще раз! Сбрасывай! Сбрасывай! Да что же это